Когда слышали ночью, как летит самолет, считаешь там секунды, эти 10-15 секунд, пока кидается снаряд, где он будет падать, живый, не живы, после этого нет, бросили, уехали. Нажитое можно заново заработать, купить, а если что-то произойдет с семьей, тем более, ну, ребенок, не дай бог что, она-то еще не пожила толком. Продуктами с памперсами помогают, поэтому уже легче, уже лучше, уже проще. Если нет стабильного заработка, это прям очень сильно выручает. То есть ты более-менее как-то стоишь на ногах. Не думаешь о том, что завтра будет нечего кушать? Мы на добровольной основе, как бы компания людей, которых была объедена одной целью, мы э, открыли штаб и со своих личных средств завозили сюда продукты, знакомые привозили вещи, там обувь для деток, игрушки, у нас были постельные принадлежности, такое кухонное, все это изначально, то есть помимо продуктов, мы пытались закрывать ну, практически все потребности. Поступают такие запросы по жилплощади, что людям негде жить, мы также продолжаем селить их. Это очень сложно. Я не знаю, как бы я сама себя вела в такой ситуации, если бы мне не было где жить. Но... У нас начали выходить различные люди, кто-то держит сеть, допустим, аптек, кто-то держит какие-то автозапчасти, кто-то занимается вот, дронами, электроникой. И да, у нас были случаи, когда заказывали медикаменты, которых или нет в Одессе, или, или нет вообще в Украине, мы к ним обращались находили, причем буквально за несколько дней это все к нам доезжало. Первые два месяца просто не успевали даже почитать сообщения, потому что приходило их вот такими вот пачками. И если сейчас приходит сообщение, что нам помогите чем-то, то тогда приходили сообщения, мы поможем, мы поможем, чем, куда ехать, что делать постоянно. Сейчас как будто день сурка то есть занимаемся тем что утром проснулись в штаб поиски гуманитарки списки списки с людьми там раздача выдача и так далее. в обычной жизни там руководители ну, владелец там оптовой компании крупной. и то есть я не мог ну, оставаться в стороне на это смотреть ну как так я же тут живу думают, что если помогать, то нужно помогать глобально. То есть они не верят в то, что даже каких-то 10-50 гривен могут помочь. Вот у нас в паблике там больше двух с половиной тысяч людей. Вы представьте, если каждый скинет просто по 10 гривен, мы можем в день на эти деньги закрыть больше 100 семей на продуктовые наборы.